увидеть, кому хотел играть тихие ноты на берегу реки, с музыкой в правой и спелой черешней в левой, босой, но обязательно в красивом платье, светящийся не от хайлайтера, а от простого человеческого счастья, что так уже сотни лет было и не раз повторится. И те же камни, и те же ели,